Друзья мои, если вам, как и мне нравятся спортивные мотоциклы, и вы захотели поехать в путешествие, а туристические мотоциклы тихоходные вам не, не особо нравятся, то компания BMW о вас позаботилась. И сегодня на обзоре у нас спорт-турист BMW S1000XR. Поехали за тестированием. Я стою и думаю, какой спорт-тур можно еще купить технологичный, плюс-минус свежий, ехал бы как спортбайк и рулиться как турист с трекшинами, с АБС, с электронной подвеской, с подогревом руля, с шифтером двухсторонним, с дополнительным светом, с сумками, с кофрами. Я все-таки склоняюсь, что этот вариант можно рассматривать в покупке. Я думаю, что вы не пожалеете. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Георгіца І сьогодні ми будемо розмовляти з вами про спортивно-туристичний мотоцикл BMW S1000XR. На цьому мотоциклі я багато тисяч кілометрів проїхав і сподіваюся, що він буде що вам розповісти. Начну с того, что здесь двигатель по сути с BMW S 1000 RR, то есть это спортивная рядная четверка, немного дефорсирована, поэтому этот мотоцикл классно едет на средних и высоких оборотах. Естественно, что у него есть охлаждение, вот то есть весь конструктив со спортивного мотоцикла. Я так посмотрел на твое выражение лица, подумал, что что-то не так и меня это сбило, Дима, что ты творишь? Все так? Что Продолжаем? Ну все, слава богу. Мотик с целой кучей регулировок, не буду повторять все те слова, которые есть, Дима сделает, я так Надеюсь, так ты -ты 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 -ты. и там такой трекшн, ты -ты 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 -ты. Димон сделай все, что есть на этом мотоцикле. Мотоцикл снова такие очень технологичный. Было две генерации этой модели. 2015 года, как вот этот, и в 2020 году он немного поменялся. Он ну уже не визу... немного, там. Много. Не, ну он да, он там уже и приборочка, там как бы он поменялся, ну не, ну то есть визуально на него смотришь, ты понимаешь, что это XR. Он по сути чем-то напоминает BMW 1000 RR, да, вот мы в прошлый раз снимали в прошлое видео. Вы увидите, что он очень похож. К этому мотоциклу мы сегодня вернулись и решили снимать обзор на него, потому что на первом нашем Видео с BMW Гусем мы с Димой рассказывали за этот мотоцикл косвенно и о том, что будет видео. Можете пересмотреть предыдущее, поставить там колокольчики, лайки. В общем, визуально подходишь на мотоцикл, смотришь, и ты видишь какие-то очертания спортивного мотоцикла на нем. Но он уже и как бы спортивно-туристический. В нем есть очертания туристического мотоцикла. Высокое ветровое стекло, ровная посадка, ровный руль, подогревы рук. Он комфортный, он прикольный. Что еще о нем, Дим, помогай, помогай. Что я еще могу пацанам рассказать? В чем разница всего мотоцикла, например, с гусем? Э, ну, например, да, вот мы видео снимали с гусем, когда Гусь тоже турист, и это турист. Но гусь это мотоцикл больше для бездорожья, грубо говоря, как эндура, а этот больше как, как мотоцикл для асфальта. То есть, грубо говоря, как спортивный мотоцикл для асфальта, только туристический. А тот эндура съехал где-то лес, поле, какая-то пересеченка, какой-то песок, и вот там на кроссовой такой резине нашипованной закидывается и поехал. Вот то BMW гусь, а вот это больше такого назначения. Хотя на гусе тоже очень хорошо ехать на определенных колесах они опционально меняются по асфальту тоже вполне нормально ехать подтверждаю ехал много и помнишь мы вставляли видео что на них делают э, туристические путешествия на бмв на гусях то есть он как э, его там до снаряга закидывают полно едут куда хотят а этот больше как мотоцикл вот и сел вот у меня было путешествие например на нем я с нидерланда выехал с амстердама и доехал до Варшавы на этом мотоцикле. Ехал два подхода. Изначально доехал до Берлина, переночевал спокойно и поехал дальше. Одним, вот, вторым, вторым днем до Варшавы спокойно доехал. С крейсерской скоростью я, я торопился, я шел где-то 160-200 км в час, но ну, средняя где-то 180. Не скажу, что мега комфортно, да, там ветрозащита классно работает, подогревы рук, было достаточно холодно, когда я ехал, за мной постоянно гнался дождь, я накидаю тебе видосов, чтобы ты вставил, я там и промокал, и был не подготовлен, без дождевика ехал. Тем не менее, защита рук, ветрообдув классно работает, мотоцикл очень хорошо себя вел, я именно ехал на этом мотоцикле. В кофрах вместили все мои личные вещи, которых хватало с головой. и Было еще место дополнительно, то есть можно было брать пассажирку, и я думаю, что там бы какая-то косметичка точно бы залезла. Блин, идеальный мотоцикл, так что по Европе, да? А по Европе, по хорошим дорогам вообще идеальный мотоцикл, потому что ну, ты сел и поехал. Единственное, что не понравилось, это вот навигатор. Помнишь, я рассказывал за навигатор, когда мы снимали на Гусь обзор? Компания BMW, когда вы научитесь делать нормальные навигаторы? Может, вы, конечно, научились, но вот вот эта шляпа, за нее заплачено много денег. Но, чтобы вы понимали, я с, Индерлан... с, этого, с Амстердама выезжал полтора часа. Потом в результате уже распсиховался, достал свой телефон, включил обычные Google карты включил э, в навигаторе в Берлин, вставил сумку сюда и вот ехал, не смотрел сюда, а смотрел сюда, в телефон. Поэтому Apple меня спасли. Дивись, зараз я подхожу до мотоцикла, поверни сюда камеру. Поглянь, приборка, от ти сідаєш, приборка, що тобі нагадує? Не, нагадує. А сюди подивись. От, будь ласка, сюди подивись на цю кнопку. Сюди ага. подивись, на цей пульт. Що тобі напоминає? Гуся. Ні, Не, зовсім. не зони. Ну, ну, оця на гусю, на гусю є, а цей пульт він повністю нападає рерку. А. Ну, да. да? а на фари поглянь. Що тобі ці фари нападають? Який рік RR-ки, Чесно, скажи мені. 15 15-16. А да. сюди на пластик подивись, що тобі це напоминає. Ой-ой-ой. Ну, характеристики. Спортивні характеристики. Отак от, от компанія BMW совмістила те, що в принципі не совміщається. Да. Ти походиш на візуал, вроді зовсім другий мотоцикл, але тут рука, рука спортивного мотоцикла на бросиці залишилась. збільшений ход подвески теж електронно, все регулюється кнопочками, да, все включається. Круїз-контроль класна штука. Вот я в путешествии їхав, включаєш круиз, їдеш, кайфуєш класно. Шифтер двухсторонний. Работає, пацаны, просто ідеально. І тут навіть шифтер? Тут шифтер двухсторонний. в 2015 році вже був, по сей день ставиться. Работає взагалі безперебійно, їдеш, газ, все включається, з перегазовочками, все працює, дуже добре. BMW сують абсолютно везде подогрев рук, і правильно вони делают. Це дуже класна штука, як і в місті, на спортивних мотоциклах, так і на місті, так і И на туристических. Э, дуже крута штука, реально працює по, э, по кофрам, ну что, это стандартные обычные Ну, побежи, кофры. По кофрам давай, подаємо, Ну, Давай, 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 давай покажемо. Це кофер ГІВІ, це доставлений, це не від компанії BMW, це просто доставлений кофер. В нього влази два Кстати, Дивись, Тут зараз у нас один е, шлем, який два. Ми, два влазить, да. тут зараз шлем, який ми використовуємо для зйомок, і куртку я закинув, щоб шлем там не, не шаркався, не бився. І два оригінальних BMW-шних кофра відкриваються тим же ключом. Погляньте, ключ у BMW виглядає от так. Бачиш, БМВ зажали на ключик, він трошки богенько виглядає, але тим не менше, краще ніж німах. Наприклад, кнопка open, в тебе скидується, розкривається, тут бачиш. Ну, тут типу, чехольчик, щоб ти теж закинув. А, закидуєш. щоб воно не вивалювалися. Да, ти там якісь особисті речі закидуєш, зліва, справа. Кофри знімаються дуже легко, просто ключ привертаєш в другу сторону. Зняв. І все, пішов собі, в, забрав кофр і пішов собі, там, ну, о, да. до себе в номер від, відпочивати. Це, ну, да. як обична, дорожня сумка. Вихлоп тут стоковий, достатньо тихий. Коли ти їдеш десь то на то він тобі не давить на уші. Нема такого гула. Дуже удобно, рекомендую путешествувати з стоковим вихлопом. Ну ти на ньому їхав, який у тебе крейсер був. Ну, так на ньому комфортно. Ну, ну Комфортно 160 іменно комфортно. Коли треба ускоритися, він спокійно ускоряється. Я на ньому їхав 215 км, кілометрів. В час. Крейсер 160 хороший, 180 уже не зовсім комфортно, 200, ти вже такий шурує, <реш> <реш> нормально колбасишся. Але всі повороти, все, все триво так, ус, ус, ус. мотоцикл стає і все, і шурує повним ходом. Подвіска дуже хорошо працює. Руль Через те, що він широкий, рулиться мотоцикл. Розвернутися, ми зможемо зняти відео. Понятно, якщо ми сядемо, я розвернусь на ньому. Так, от на, на два парка міста отак, от просто кругами повертає дуже легко, дуже устойчивий мотоцикл. Сюди доставлений додатковий світ допсвіт. світ. Дуже дуже. Рекомендую, это дополнительные, бачишь, вот люстры идут, вот раз, два, три, четыре, это дополнительно до света, який есть в стоке от мотоцикла. Для путешествий это очень хорошая штука, и это треба делать, ну, как бы его, его докидывать. Кстати, вот, ребята, хочу вам сказать, вот вы только что заметили, да, я хоть на стоковом выхлопе погазовал, но на меня все обратили внимание, то есть этого звука в принципе тоже для для города достаточно итак выезжаем на спорттуристе с особенностью работы двигателя как у спортбайка сейчас я вам наглядно покажу как мотоцикл раскручивается в диапазоне от 5 до там, 7 8 тысяч даже даже от 6 до 9 у него рабочий диапазон пиковая мощность где-то в тех пределах у него открывается Мотоцикл мега маневренный. Вот едешь, раз, завернул куда надо, перестроился. Брат, пусти, пожалуйста. Спасибо. Меня выпустили. Аж на заднее встает. Вот вам рабочая зона мотоцикла. И вот на каждой передаче этот мотоцикл делает чудеса вот от 6 и выше. Это очень удобно на обгонах, там по, по трассе выходишь, раз, раз, мотоцикл заехал туда, куда, куда нужно. Сейчас я еду на самом мощном режиме. Динамик Pro. Переключается он очень просто. Если я не ошибаюсь, то вот этой кнопкой, как и на всех SRR, да, вот, вот этой кнопкой, ты едешь, большим пальцем правой руки нажимаешь и переключаешь режимы. Всего их здесь 4. Rain, Dynamic Pro, Road и, и, и динамик просто. Так, зеленый, сборгающий. На заднем, смотрите на шифтере переключился 170 190 ну ветер вообще вот чтобы вы понимали ветрозащита меня полностью закрывает здесь надо уже тормозить пробочка снова начинается да ветрозащиты с головой хватает вообще я вот ехал каких-то потока воздуха на меня толком даже не дуло подогрев рук включен тоже вот одной кнопкой он включается, здесь же с правой рукой. Так, тут осторожно. Включается правой рукой, сейчас э, их тоже два режима есть, ну, по температуре. Вот сейчас на первом... Подвинулись ребята. Сейчас на первом и тепло просто в руки, э, здесь отсекает немного воздух попутный. По принципу обычных туристов все супер, классно. Дополнительный свет на мотоцикле, сейчас я включил просто дальний большим, небольшим, а указательным пальцем левой руки просто отталкиваешь от себя. Там есть такая кнопочка. Все, дальний загорелся. Если на доп. свет, вот включаю доп. свет. Первый, второй. И все, меня видят намного лучше. Посмотрите, отражение, я не знаю, в автомобилях видно. Это от моего света, потому что такое НЛО по междурядке едет. Самолет просто. Хочу напомнить, что я еду сейчас с кофрами боковыми. И дистанции, в принципе, хватает в большинстве случаев для того, чтобы беспрепятственно проезжать. Звука, видите, тоже хватает. Звук плюс свет. И автомобилисты видят, замечают, уступают дорогу. Это, конечно, безусловно плюс. Работа шифтера стандартная, такая же, как на всех BMW. Работает корректно. Здесь двухсторонний шифтер. То есть понижаться вниз с одно удовольствие. Просто понижаешь передачу. И мотоцикл самостоятельно делает перегазовку. И манипуляцию рукой вот такую вот на понижениях делать не нужно, подбрасывать обороты. Мотоцикл сделает это вместо вас. У меня был случай, когда я ехал с Нидерландов э, в Польшу. Я давно не ехал, не ездил на этом мотоцикле. И я как-то, честно говоря провтыкал. Вот здесь есть бензин, видите, указатель. И когда он доходит до конца, он как-то то ли моргать начинает, то ли что-то такое. Я не, не, как бы не увидел это и остановился на выезде из Берлина по трассе, потому что у меня закончился бензин. Следите за этим моментом, это не совсем приятно. Потом было достаточно много времени у меня на ожидание бензина, чтобы мне подвезли. Слава богу, у меня там Подруга моя, хорошая Надя, Надя, привет тебе, спасибо большое. Ты меня тогда очень выручила. Очень классно, когда есть друзья, знакомые, подруги в других, в других странах. А так, я, честно говоря, без знания английского не знаю, что бы я там делал по той трассе. И без знания немецкого, тем более, я думаю, мне было бы сложно. Электронная подвеска переключается тоже кнопкой. Рот и динамик. Два режима подвески. Ну, я на динамике, естественно, поеду. 3 путешествия 50 тысяч километров пробега у этого мотоцикла родной двигатель поверьте ребята шумов каких-то да там или что-то такого вот за 50 тысяч километров у этого мотоцикла не было никаких ремонтов ничего такого никто не делал мотоцикл работает идеально я уверен еще проедет не одну тысячу километров круиз-контроль по трассе очень удобная штука едешь просто пальцем включаешь по принципу автомобиля работает когда едешь где-то там по автобану Либо по проселочной дороге Либо заезжаешь там Действительно в какое-то село С ограничением скорости 70 километров Вот едешь там 60 Пальцем включаешь И все, и мотоцикл идет Не превышая скорость Надо увеличить Пальцем толкаешь Поднимаешь Поднимаешь скорость Если тебе надо притормозить Просто нажимаешь любой из тормозов Круиз сбивается Потом снова на эту кнопку нажимаешь Она работает вбок Вперед там клацается Разберетесь в ходу это вообще не проблема если если будет такая штука э, крутилочка такая же вот есть для менюшки вот я п -п пальцами левой руки вам показываю лево право крутится вперед назад эта штука для работы с меню тоже все по приборке там переключаете как вам необходимо вот, пацаны, ну это вот ну, полноценный спортбайк. Вот мотоцикл едет как настоящий спортбайк, до 200 километров так точно. Максималка с кофрами, которую я позволял себе ехать на этом мотоцикле, если не ошибаюсь, была то ли 215, то ли 225 километров в час. Тормозов, кстати, вот я постоянно хвалю тормоза Брембо, их действительно очень, очень хватает, как и для путешествий, так и, так и для города. Мотоцикл очень хорошо сбрасывает. Но он хорошо сбрасывает и просто на закрытии газа. Вот смотрите, иду 120, закрываю газ, он пошел в торможение. Да, но плавное, но оно тоже неплохое. Вот уже 90 там за пару, за пару секунд. Подлетел на яме как. У мотоцикла также стоит демпфер, стабилизация руля на случай вот этих вот всех штук, вот видите, я сейчас еду в таком симуляции расколбаса. И мотоцикл, мотоцикл это не нравится, он сразу же начинает сопротивляться. Я его специально толкаю. А мотоцикл все равно успокаивает руль, и этот воблинг начинает сопротивляться со мной. Я на этом мотоцикле, кстати, ни разу не ловил расколбас. Ну, то есть, сначала на открытие газа там вот бывает вот такое, подшатнется немного, а потом мотоцикл моментально наводит порядок. На пятой передаче. Вот я иду, обратите внимание, и он вывозит. У него есть потенциал двигателя, он вытягивает, и мотоцикл едет, нет, без, без потери мощности. Ему его объема хватает для того, чтобы тянуть, тяга у него есть неплохая, хорошая. У меня здесь установлена сумка, вот я не знаю, насколько ее видно, установлена сумка, сюда можно телефон вставить, вставить, как я уже говорил, включать навигатор, выведены резетки разные, вот сюда выводятся, то есть зарядки, все подключается, навигатор заряжается сразу от э, мотоцикла. Едешь все комфортно, включил круизик, и шуруешь, едешь там на любых скоростях, везешь свои вещи, свою свою любимую, едете, путешествуете. В поворотах мотоцикл можно закладывать в колено, практически, если ваш навык позволяет. Но это, ну согласитесь, ребята, это реально круто для. Ну, это настоящий, самый настоящий спорт-турист. Несмотря на то, что он высокий, но ну, на этом мотоцикле это делать можно. На этом мотоцикле он по сути подойдет, вы знаете, если у вас там немного сезонов за спиной, немного тысяч километров наката, по сути он вам тоже подойдет, потому что вы смело переключаете себе режим, например, на rain, на Дождь, да, там, где у него начинает отрабатывать трекшн лучше, и мотоцикл становится более лояльным, доедете да себе, вообще не переживаете. Здравствуйте. координат тур эндуро, такой как гусь естественно это топ топ спорт тур из бмв это естественно с 1000 xr даже ну даже мне другого мотоцикла не предлагайте, это однозначно будет этот мотоцикл я не вижу в нем каких-то минусов кроме цепи да и то цепь смазывать раз в 500 либо 700 километров либо после попадания под дождь мойка да по сути, берешь баллончик для смазки цепи, да, и смазываешься. Подтягивать ее надо намного реже, поэтому ну, цепь тоже не особо должна смущать. Если даже ее там особо не смазать, ну да, быстрее она выйдет из строя. Да ничего, потратил там 150 долларов на новую цепь, поменял ее. После двух-трех путешествий, да, и ездишь себе дальше, вообще не паришься. Ну, то есть даже это можно обойти просто затратами денег. А ну, на заднее. Я не продолжил его поднимать на заднее, потому что не совсем ровный асфальт, и меня начало немного сносить в сторону. А Саня не любитель опускать мотоцикл на свою ключицу, поэтому... Поэтому я его немного спустил. Вот каждый раз, кстати, вот они стоят с нулевой скоростью. Я ехал 100 км в час. Повторяю себе и вам, не делать так. Так быстро нельзя ехать. Медленнее, медленнее, Саня, медленнее. А ну, я такое люблю. Заметьте, как он крутится. Просто чан, чан, чан. Рядная четверка. Ну что еще сказать? Рядная четверка. Мои такие одни из самых любимых типов двигателей. Неровности в этом режиме, в динамик, в режиме динамик хорошо проезжает, не разбрасывает мотоцикл. CBR-600 поехала. Если вам, кстати, интересно посмотреть такой мотоцикл на обзоре, пишите, Саня, сделай обзор на себе R600. Я сделаю, потому что у меня такой мотоцикл есть. И я на таком мотоцикле очень много ездил. И у меня большой накат именно на таком мотике. И я могу много о нем рассказать. Это если вам будет интересно. Пишите в комментариях. И Саня с радостью. Ну, а может и не с радостью, но видео вам сделает я расскажу вам, что я думаю по этому мотоциклу, как он себя ведет. Может быть, будет вам полезно. Стою, ребята, думаю. Вот мотоцикл 2015 года. Бюджет от 10 до 12 тысяч долларов. Мотоциклы в зависимости от состояния продаются, там обслуженные, необслуженные, разные такие штуки. Я стою, думаю, какой спорт-тур можно еще купить технологичный, плюс-минус свежий, с возможностями регулировок опциональными, такими как Поднять стекло, да, ветровое, там, опустить. Проставки руля. Руль можно ниже поднять, можно выше. Сейчас в высоком э, варианте стоит. С трекшинами, с АБС, с электронной подвеской, с подогревом руля, с шифтером двухсторонним, с дополнительным светом, с сумками, с кофрами и подобными там штучками, о которых я забыл. Я стою, думаю, чешу репу. Я реально задумался. Я не знаю, что купить. Вот я не понимаю, что даже за 10, там, 12 тысяч долларов, какой, какой мотоцикл можно взять, который вот ехал бы как спортбайк, а по сути у него двигатель спортбайка, он едет реально как спортбайк и рулится как турист. Ну, короче, я все-таки склоняюсь, что этот вариант можно рассматривать в покупке. Я думаю, что вы не пожалеете. Если говорить за BMW Гусь, они подороже. Но ну, 15-16 год они будут подороже. На тысячи три долларов, наверное, минимум. Ну, в общем, э, итог, резюмируем. Э, мне действительно мотоцикл понравился. А что я об этом, что я сам себя убеждаю? Я же и так на нем проездил целую херовую тучу километров. Я надеюсь, что этот друг еще останется на этот сезон у меня в руках. И будет возможность куда-то поездить. Поэтому, ребята, всем хорошего настроения, классных покупок. Увидимся в следующих сериях. Да, Димон? До встречи.